Привет, с вами Влад, и сегодня я расскажу, как сделать чипсы в микроволновке. И нам понадобится, доска, картошка, ножик или ножик. Потом яйца, но она чистит картошку, или еще какие. Вот, это все, что нам понадобится. Теперь мы приступим к готовке. Я сделал уже, ее почистил, помыл, и давайте теперь резать ее на мелкие кусочки. Эти чипсы, которые вы нарезали, ложим в тарелку и промачиваем их водой. Теперь надо тарелка из микроволновки и нужен пергамент. И когда вы это все, только надо разрезать. Влаживаем их на пергамент. И теперь тарелку мы относим в микроволновку. Перед тем, как поставить в микроволновку наши чипсы, надо их посолить солью и перцем. Так будет вкуснее. И ставим их на 4 минуты. Получится вот так. На этом мы заканчиваем. С вами был Влад. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки, оставляйте положительные комментарии. А на этом пока. Заканчиваем. С вами был Влад. Мы заканчиваем.